металлический формчик-мейкер Виталий 107. Это вот работа, да не из легких. Чем не тоньше деталь, тем труднее ее шлифовать. Сразу видно, я положил не по-советски, то есть позу номер 107 в периоде на квадратные литры. Ну, потихонечку шмыгаю. Мне хотя бы сейчас одну сторону базовую пройти. Их еще вот одна тут оказалась еще ниже. То есть разные они по высоте. Раз, два, три, четыре, пять. Я иду искать. Ну, 5 штук хотя бы они будут цивилизованные. Но цивилизация на этом заканчивается. Привезли до кучи в нагрузку мою... Ну, в принципе, работа на меня вот это не угнетает. Потому что каждый раз приходится шевелить мыслью и невинным телом. Вот. Если я станок остановлю на время, то можно будет показать еще несколько работ. Кстати, насос, который я показывал, все отдал, человек довольный, все. Объяснил ему, как собирать. Обязательно с маслом, обязательно чистым. Чистые должны быть руки и душа. То есть, когда вот что обед варишь, что любишь, что творчеством занимаешься. Если настрой такой есть, то на финише, блин, такие дети получаются. Ну, я имею в виду и изделия, и живые. Это для юмора. На улице ветер, блин, похабная погода. Она, честно говоря, я так понял, блин, угнетает не только меня, а и весь остальной коллектив. Так, сейчас вот идет вручную. Да отдыхал вчера, условно. С соседом помог я в машину в какой-то степени. Ну, финансово там это, выручал его купить. И вот мы ее колесики обмыли. Ой, Toyota Land Rover, еще и Prado, блин. Тип такой вот. Прокатил он меня на ней бесплатно. Понравилось. Кочки глотает только так. Вот. 1 100 000 отдал. 2006 что ли год, прям типа того. Ну, наверное, цена соответствует по нынешнему курсу. Вот я вот на Дочкиной все катаюсь, называю ее хлебоводочной. Но она чем удобно, я ее называю, ну, это так, ну, шутки ради, японский Запорожец. То есть она мелкая, сидишь в ней нормально. Бензин, блин, раз в месяц заправил 1000 рублей, забыл. Вот, ехидная по проходимости, то есть проходит везде. Пулял я ее, это как ее, Suzuki CX-4, полноприводная. То есть вот на своем красавце транспортере, блин, у меня уже застоялся он, честно говоря. Даже уже какая-то ностальгия, блин, хоть погляжу. И грязная, блин. Ой, действительно, жизнь такая, что вот я машину мою тогда, когда покупаю, и когда продаю. Вариант особо других нету. Что-то настолько время плотное, блин. Вот, а вчера просто... Я не знаю, как назвать это состояние. Какая-то скотина из пустыни. Ну, какая, вараны и так далее. Замрут, блин. Тупые, ну, типа тупизны такой. Вот и я тоже как варан был. А может, еще хуже. Да надоел все. Вот эти звонки в дверь, звонки в телефон, вот эти проблемы. Понятное дело, их решаешь и обязан решать. Вот, но я не обязан, блин, это каждому стелить подстилку, тем более воскресный день, блин. У кого-то что-то сгрустнулось, блин, а я должен за него отдуваться. Надоело. Наверное, жизнь я не знаю, как менять, но менять ее, конечно, надо. Потому что тут действительно я то, что показываю, ну, там, железки, показываю сами процессы, ну, фактически срез жизни, какой он есть. Не фальшивый, что у нас по телевизору парит, блин. Откуда деньги берутся, блин, и все. Сейчас все за деньги он бросается, блин. В школу платить, в садик, в квартиры, лекарства и... Господи, там перечень. Услуги есть очень навязанные. То есть они нахрен нужны, но ты обязан их проплатить. И деньги сейчас во главу угла поставили, к сожалению. Ладно, сейчас вот она как раз закончит. Я покажу еще там работенку. Работа всегда есть. Для тех, кто работает.
не языком, а реально делает работу качественно. Вот. И значит, естественно, все. Давайте выключим. Оп. Так, ну коллектор. Сейчас посмотрим. Да, тоже еще такой ехидненький. Сделаем. Все равно сделаем. Вот еще барабан. А мужик купил. В принципе, ребят, неплохие. Я им проточил на одной оси. Я, в смысле, ну да, один, говорю, а второй где же? Ну, он эту машину купил, разбирается, аж биение был на 2 миллиметра. Это вообще писец какой-то. Я говорю, да как же это ездить нельзя? Затормозишь, блин, голова оторвется вместе с шеей, е-май. Вот, это вот, я говорю, обязательно барабаны точно на одной, ну, как резина, на одной оси с двух сторон. И это вот еще крестьянская работа недоделанная. Ой, слава богу, хоть тут нету. И привезли от Бумера. Ну, очень крутые диски, блин. Я так говорю, смотри, не промахнись размером. Он говорит, 7,4. Я его записал. Перезвони, говорю, расточить надо. Покупают, ошибаются. Резина вот с дисками, блин, что-то 230 тысяч стоит. Ё-моё. Без комментариев. Так, ну ладно, что еще комментировать? Редька хороша вчера была, черная. Люблю ее подлую. Острым ножом тонко нарезать. Крупной солью, не мелкой, ехидной, а крупной солью просыпать. И духмяным растительным маслом. Таким вот, ну, домашним. Вещь. А если кто болеет еще, ну, там, типа, горло и так далее, все, с метком и прочее, организма, это, ну, типа, хрен тоже, вот, хрен тоже, это стресс дает для организма, для желудочно-кишечного тракта. Ладно, видео их даже не знаю о чем, ни о чем, но вот природа у меня хорошая, это подарили мне тут. Ладно, до новых встреч.